Запорожские охотники вышли на акцию протеста перед облгосадминистрацией. Основные требования – открыть сезон охоты на пернатую дичь в установленные сроки. На митинге был Артур Туркин. Они идут к обладминистрации без ружей, вооруженные только письменным обращением к главе региона. Из-за пожароопасной ситуации премьер-министр решил ограничить посещение лесов и посадок. Открытие сезона охоты на пернатую дичь перенесли по всей стране. Охотники недовольны. К этому времени готовились, брали отпуска и покупали карточки отстрела. Люди платят деньги за охоту, люди берут отпуска. Я, в частности, взял отпуск для того, чтобы поохотиться. Вот мы сидим, ждем. Когда власти посчитают нужным, выйти нам на охоту. Дело в том, что ваши деньги, я считаю, они не пропадут. Вы пойдете на охоту, у нас нет. Так пусть вернет. Вы кому платили, идите, они вам вернутся. Даже не денег жалко или впустую потраченного отпуска, говорят охотники, а то, что их считают поджигателями. Ведь лес для них дом родной, так что если увидят, где начинающийся пожар, сами стараются потушить. И учитывая то, что и гидромецентр не дает, так сказать, снижения погоды на данный момент правильно принято решение о переносе. Содержание данных распоряжений в ряду своей неполноты привело к нарушению конституционных прав граждан Украины, в том числе и нашей области. А именно, нарушение, нарушено право на отдых, который в рамках действующего законодательства гражданин вправе выбирать самостоятельно. Я считаю, что решение, распоряжение, которое принял губернатор, оно очень правильное. Правильное в каком отношении? Что оно не есть запрещающим. Оно носит рекомендательный характер. Мы хотим, чтобы власти не делали непонятных рекомендаций закрыть охоту. Потому что все воспринимают, чиновники, рекомендацию как руководство к действию. Со стороны охотников, ну, вот этот митинг, я считаю, он не актуальный и, как говорится, непорядочный. Главное, что просят разрешить охоту хотя бы по примеру Киевской области на землях водных просторов и полевых. К митингующим выходит председатель обл. администрации. Слушает внимательно. В области с 3 мая и до сих пор пятый класс пожара опасности. Ситуация действительно сложна. Я принял ваше обращение. Рассмотрю его недолго, в течение 15 минут и дам вам ответ. Для принятия решения на самом деле хватает пяти. Ваши требования удовлетворены, сегодня будут внесены соответствующие изменения, и вы можете охотиться. Когда? Ну, вот сегодня мы подготовим распоряжение в ближайшее да. время и можете ну, работать. Ура! А